Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. События на пороге вашей жизни, самые скорые и важные перемены. Загадайте, пожалуйста, на себя, пусть нужная и важная информация вам, мои дорогие любимые, обязательно откроется. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Ого! А у вас на пороге деньги. Деньги — это деньги, которые идут в вашу жизнь. Ничего себе! И я вам скажу, деньги немалые. Это не какая-то мелочь в карманах звенит. Это прям такая сумма, вполне себе приличная. И она у вас уже буквально на пороге. Возможно, вы знаете, о чем речь идет, а для кого-то это будет сплошной тотальной неожиданностью. Денежная сумма показана. Денежная. Вы знаете, как будто бы такой кошелек, туго набитый купюрами. Вот это вы удивитесь, вот это вы порадуетесь. У вас такая перемена в настроении. Прям, знаете, захочется кутить, гулять, развлекаться. Может, кстати, по этому поводу и даже маленький праздник устроить. А может, куда-то пойдете, в какое-нибудь вкусное место и покушаете со своими близкими. Деньги идут. Деньги. Однозначно, это деньги. И еще, мои хорошие, я вижу странного человека, который сердечко в руках держит. Причем держит в вытянутой руке еще и флаг. И сердечко, и флаг. Кто-то придет что? Мириться, сдаваться, признаваться, как полюбовно решить проблему. Может, человек не хочет с вами дальше конфликтовать, может, не хочет без вас находиться. Вот с флагом говорит: я сдаюсь, все, твоя взяла, вот мое сердце, и делай с ним что хочешь. Слушайте, здорово, здорово. А я думаю, что вы ждете этого человека. Либо вы знаете, что этот человек по-любому придет, никуда не денется. Поздравляю, уже в дороге, уже в пути, и скоро будет рядом с вами. У человека еще какое-то виноватое лицо, и у человека, знаете, как будто бы как что-то болит, может, совесть гложет, на сердце давит. Человек придет. Нет, не может быть по-другому, обязательно придет и флаг, и сердце принесет. Дальше показывают двух людей, у которых буквально рушится, почва уходит из-под ног, и все их какие-то конструкции рассыпаются, причем рассыпаются пеплом. То есть там уже заново не соберешь, это пепел, все, прах, И эти люди, они испытывают перед вами какой-то прям животный страх. Возможно, вы этим людям так и сказали, что все прахом пойдет, и оно прахом пошло. Либо эти люди что-то против вас делали, эти конструкции, они были против вас, но все это рассыпалось, и они такие: боже, кто она такая, кто он такой, какой силой человек обладает, что все прям в прах, в пепел превращается. Не знаю, то ли это две женщины, то ли два мужчины. Прям, знаете, все трясется внутри, ходуном ходит, такой животный страх испытывают. И что-то мне подсказывает, что вы этих людей очень долго не увидите. То есть они будут осознанно прятаться, убегать и прятаться, лишь бы с вами не столкнуться, не дай бог. Это даже не про то, что стыдно смотреть в глаза. Это про именно страх, жуткий, подавляющий страх, который они испытывают перед вами. Еще эта ситуация, что почва из-под ног уходит. Может быть, мало того, что их планы разрушились, так у них еще какие-то проблемы в жизни начались. А может, еще что похуже. Прям очень и очень этим людям плохо, не по себе. Мне идет страх, ужасный страх. Они даже с друг другом не хотят общаться по поводу вас.
А у кого-то еще отыграется, что они друг друга винят, что вот типа это из-за тебя, нет, это из-за тебя. Да, вот какое-то взаимообвинение идет. Дальше на пороге у кого-то письмо, либо какое-то письменное оповещение, извещение. Кстати, может быть, это даже какая-то реклама. Реклама — это то, что может вам помочь, либо то, что в целом меняет картинку вашей жизни. Ну, допустим, вы ищете работу, найти не можете. Тут раз вам на глаза попадается реклама. И это именно то, что вам нужно, да, и это именно то, что будет стопроцентным вариантом. Возможно, вы сейчас из-за чего-то переживаете, да. Придет письмо, либо оповещение, что все хорошо, переживать не надо, и вы прям выдохнете и успокоитесь. Да, ждите, проверяйте почтовый ящик, либо электронный ящик. Ну и также, возможно, где там объявления могут быть там на подъезде, на дверях, да, подъезда, может быть, еще где-то объявление. Да, может быть, это обычное объявление, которое висит там, где, помните, раньше телефончики можно было отрывать. А может быть, это объявление на сайте по поводу поиска предложения работы. Да, новое объявление, например, появилось. Вы еще пока не видели. Дальше на пороге у кого-то очень интересный персонаж, но, знаете, хоть у нас тема на пороге, но почему-то мне кажется, что это вы к этому человеку пойдете. Человек, который обладает огромными возможностями. Человек внешне выглядит максимально просто, да, не презентабельно, просто вот обычный человек, но за этой внешней скромностью скрываются такие неограниченные возможности, что аж голова начинает кружиться. И я вижу, что вы с этим человеком, у вас диалог будет, встреча, диалог. Ну, возможно, да, и знакомство заодно, может, уже знакомые, может, только познакомитесь и будете говорить. И этот человек вас очень внимательно будет слушать. И этот человек не упустит ни одного вашего слова. Буквально, как, знаете, этот диктофон, да, все записывает. И еще вижу, что этот человек к вам будет очень мягким, открытым, мягким. И еще вижу, что этот человек, пусть не сейчас, не в ближайшем обозримом будущем, но в отдаленном будущем, какую-то супер важную роль сыграет в вашей жизни, в вашей судьбе даже, да, не просто жизни, но и судьбе. И еще я вижу, что у вас к этому человеку какое-то прям чрезмерное доверие. То есть, буквально вы человека видите первый раз в жизни, и вы доверяете, да, вы чувствуете, что вы доверяете этому человеку. Но это все не просто так. Эту встречу вам как приготовила и запланировала сама судьба. Да, и вы это чувствуете, да, вы хотите доверять. И человек чувствует, да, что не все просто так. И буквально к вам проявляет какую-то максимальную мягкость, максимальную открытость и даже какую-то, как можно сродни там, нежности назвать, да, вот такие какие-то ощущения, чувства у него. Вот прям у него идея как фикс, да, для вас что-то сделать, чем-то вам помочь, как-то поучаствовать в вашей жизни. И это будет, это проиграется. Может, не сейчас, но позже точно проиграется. Дальше. У кого-то на пороге женщина. Женщина с важной информацией. Эту информацию, я так понимаю, нельзя говорить по телефону, но можно с глазу на глаз. Либо такая архиважная информация, что женщина хочет именно конкретно вам это все рассказать. Придет, вся такая запыхавшаяся, начнет очень быстро тараторить. И она будет сбиваться, да, от переизбытка чувств. Невозможно выразить свои чувства, да, выразить свои мысли, не чувства, а мысли. И это будет очень смешно. Но отнеситесь серьезно, потому что тема разговора максимально серьезная. И если вы все как узнаете до конца, проникнетесь, поймете, осознаете, то это станет хорошим подспорьем в вашей жизни, да, хорошей помощью. Возможно, речь о каких-то возможностях, о каких-то вспомогательных вещах, да, которые вам необходимы, о каком-то шансе, который ни в коем случае нельзя упустить. Возможно, эта женщина не может воспользоваться этой информацией, опять же, в силу возраста, образования, специфики ее работы. А вот вы, например, можете. И вот она узнала, бежит со всех ног, чтобы вам это все сообщить. И вам, конечно же, нельзя это пропустить мимо ушей. Не смейтесь над ней. Да, возможно, она такая болтушка, возможно, очень эмоциональная, но она принесет вам очень качественную, правильную и полезную информацию.
Дальше вижу мост. Мост, который к вам подвигается. К вам скоро обратится человек, кто очень сильно заинтересован в дружбе с вами и также заинтересован в качественном общении, в сближении, в качественном общении. То есть человек может специально даже как-то бывать там, где вы работаете, либо где вы проживаете, чтобы почаще мелькать у вас перед глазами, ну и пользоваться возможностью с вами сдружиться. У человека к вам очень серьезный интерес. С вашей стороны я не вижу заинтересованности. Вообще вы не понимаете, да зачем этот человек меня преследует. Но у человека, да, очень серьезный интерес. И, кстати, этот интерес со временем может даже и вам выгодным стать. Будет постоянно попадаться вам этот человек. Будет казаться, что случайно, на самом деле нет, это специально. Мост — это дружба, это объединиться, да, в жизни. Хочется с вами дружить, общаться, хочется с вами сближаться. Нет, сразу не скажет, в чем интерес. Это будет как-то постепенно открываться. Чем плотнее будут ваши отношения, чем они будут более дружескими, тем быстрее откроется этот интерес. Нет, вас никто не хочет использовать, наоборот. Это что-то взаимовыгодное. Вот мне идет взаимовыгодное, либо то, что может стать в будущем взаимовыгодным. Дальше у кого-то на пороге перемены на работе, либо в работе. Но если вы работаете по найму, то на работе, да, а если вы сами на себя, то в вашей работе. Какое-то, знаете, как облегчение, либо усовершенствование процесса. Ну, допустим, да, ваша работа там, с людьми, да, вы, допустим, пусть будет специалист по наращиванию волос, да, такой себе пример, но тем не менее. И, возможно, вы узнаете о каких-то новых идеях, разработках, технологиях. И если вы их будете применять, то процесс будет ускоряться, и процесс будет более качественным, там, более каким-то таким, знаете, привлекательным и для вас, и для клиента. Если вы работаете по найму, возможно, будут внедряться какие-то новые, опять же, разработки технологий, возможно, какой-то новый регламент в отношении там, работы будет установлен, какие-то новые правила могут появиться. И вы знаете, это хорошо. Это хорошо, это прям отыграется и для работодателя хорошо, и для вас, и также для вас, и для клиента отыграется хорошо. И не избегайте этого нового, не смотрите косо на это новое. Наоборот, старайтесь как можно скорее вникнуть, изучить и пользоваться этим. Да, хороший знак на самом деле. С левой стороны как-то это, вот знаете, прям в моменте откроется. Либо вы придете на работу, а вам сообщают, что все, меняем там ПО, меняем то, меняем все. И люди могут быть сначала против, потому что они не понимают, с чем имеют дело. А потом такие, ну да, типа новые технологии. И то же самое в вашей работе. Допустим, приходит к вам клиент и говорит, вот есть какая-то новая техника, там, наращивание ногтей. И вы думаете, интересно, что за техника, да? Начинаете искать, начинаете изучать, понимаете, что вы тоже можете быстро научиться и предлагать своим клиентам эту технику. Она там ускоряет процессы, и там более качественно все получается, там меньше суеты и возни, ну и более как красивый и качественный результат. Вот как-то так мне идет. Кстати, кто-то из вас, вот кто дома, например, да, на заслуженном отдыхе, либо в декретном отпуске, возможно, вы тоже с чем-то таким столкнетесь, что позволит вам, не особо меняя свою жизнь, какую-то копеечку зарабатывать, да, что-то делать дома, не знаю, на коленке, на кухне, либо там свободные 5 минут, что действительно станет прям приростом средств, да, для вас. Какая-то надомная работа, либо еще что-то. Будьте повнимательнее, не пропустите. Это хорошее подспорье, и это повышает эффективность работы, это приносит больше доход, и результативность идет прям потрясающая. Дальше. Приглашение к вам летит. Приглашение на какой-то праздник. Очень похоже, что это день рождения. Либо, может быть, это крестины, может быть, это даже и брак, да, заключение брака, свадьба. И это приглашение придет к вам, возможно, через кого-то. То есть человек может вам там звоночек сделать и сказать, что вот у нас будет мероприятие, пожалуйста, приходи. И также вы можете получить там, через мессенджер, да, вам смс-очку отправят.
Мои хорошие, мероприятие будет очень интересным, будет весело, будет вкусно, и, конечно же, вам лучше туда пойти. Если у вас проблемы, допустим, там, не знаете, что дарить, либо нет возможности купить какой-то дорогой подарок, вы, пожалуйста, не паникуйте по этому поводу, да, не впадайте в депрессию, купите то, что можете купить. Там не важно, что вы подарите, там важно ваше присутствие, да, потому что люди могут сказать, что вы, например, ими пренебрегаете, да, либо вы брезгуете быть в гостях, либо участвовать в мероприятии. То есть не обижайте. Люди хорошие, люди хотят именно вас видеть на своем празднике. Ну а подарки — это уже, знаете, дело последнее. Да, есть, конечно, люди, которые приглашают исключительно ради подарков, но это не те люди. Вот, себя не мучьте. Да, вы можете даже изначально объяснить ситуацию, что вот так сложилась экономическая ситуация в семье, что я сейчас не могу ничего такого хорошего подарить. И поверьте, вам сразу же скажут, что ничего дарить не надо, просто сама приходи, да, обязательно будь. Вот так вам и скажут, что это будет от чистого сердца. Очень большую звезду показали. Вот она, видите, с левой стороны. Звезды — это исполнение мечты, исполнение желания. И в конкретных отдельных случаях звезды — это как слава, известность и популярность. У кого-то из вас действительно исполнится мечта, исполнится желание, а у кого-то из вас, неожиданно популярность придет. Опять же, вы все разные. Кто-то ведет свой блог, да, кто-то ведет там страничку в соцсетях, кто-то на работе делает успехи. То есть о вас заговорят, вы как новая звезда, которая зажигается и ярко горит. А у кого-то именно исполнение мечты, исполнение желания. Но с левой стороны, ровно там, где вы не ждете, либо там, где вы уже разочаровались, где рукой махнули, вот оттуда прилетит исполнение, либо слава оттуда прилетит. Дальше на пороге у вас человек, который вам очень сильно благодарен. И этот человек очень долго вам будет выражать свою благодарность, вам будет максимально неудобно, даже немножко некомфортно. Скорее всего, вы не привыкли, чтобы вас там прям хвалили, да, чтобы вам комплименты такие делали. А человек еще мне идет какой-то прям громкий, да, как будто бы разговаривает в рупор. И, возможно, речь идет о том, что действительно у человека громкий голос, а возможно о том, что человек всем расскажет, что вы вот что-то такое потрясающее, доброе сделали, и прям такой резонанс пойдет, да, резонанс. То есть все узнают, на что вы способны, все узнают, насколько вы добры, и даже, возможно, после этой ситуации к вам другие люди потянутся со своими просьбами, со своими проблемами, ты же добрая женщина, помоги мне, либо выручи меня, либо подскажи мне. И также могу сказать, что человек, кто вам благодарность принесет, не раз еще вас поблагодарит. И также я вижу, что человек ответственный, человек вам так и скажет, да, рассчитывай на меня. Либо будет искать и ждать повода, чтобы вам тоже что-то хорошее сделать, да, чтобы вернуть вам ваше добро обратно, причем сторицей. Даже если вы говорите, мне ничего не надо, да, я ничего не хочу, я не ищу благодарности. Нет, человек не успокоится, человек до конца своих дней будет помнить о том, что вы сделали, как выручили, как спасли. И каждый раз будет пытаться вам вернуть, да, добро добром вернуть. Так что вы попали, извините, но вы попали. В хорошем смысле слова, конечно. Это очень хорошо, когда у вас есть такие друзья, которые вам благодарны, которые хотят вас благодарить и что-то хорошее делать, чем, например, люди, которые там мстят, либо вредят, либо там из подлости какие-то каверзы устраивают вам. Согласитесь, да, все-таки лучше пусть благодарят. Дальше. На пороге у кого-то мужчина, причем мужчина не чужой, а либо очень хорошо знакомый, либо мужчина из прошлого, либо мужчина из настоящего, но опять же, у вас с ним тогда какие-то проблемы в отношениях. Я вижу у мужчины желание обнулиться, восстановиться, договориться и как с чистого листа начать. А мужчина придет мириться, мужчина придет с серьезным разговором и с очень таким достойным, полноценным предложением. Чего-чего, а этого вы точно не ждете. Вы скажете, ничего себе, ты изменился, да, ничего себе, какой умный стал, какой рассудительный, да, вменяемый.
И у вас очень хороший разговор состоится. Возможно, не дома, возможно, где-то. Там он пригласит вас в кафе, либо он там дождется вас после работы, пристанет к вам, давай поговорим. И вы не пожалеете о том, что вы поговорите. А если вы еще и помиритесь, да, согласитесь на его предложение, я вижу, что мужчина буквально будет сдувать с вас пылинки, буквально будет трястись над вами, чтобы вот этот мир, который образовался, да, он не рухнул. Будет каждый день, каждую минуту, каждую секунду доказывать, что вы сделали правильный выбор, что вы в нем не ошиблись, что он действительно стал другим. Да? Вот теперь он добрый и благородный. И еще показаны дороги. Дороги ваши, дороги, которые дальние, это прям куда-то ехать нужно будет. И еще вижу, что в этих дальних дорогах вы что-то приобретаете, находите, приобретаете. Какие-то вот находки мне идут. Скорее всего, да, может, там магазины лучше, чем те, которые рядом с вами. Либо, не знаю, там какие-то акции, скидки. Может быть, вы давно хотели приобрести себе какой-то там аксессуар, либо одежду, и не могли найти, да, в интернете вы не решались покупать. А тут вы сможете увидеть, и пощупать, и потрогать, да, еще и скидку получить, приобрести сможете. То есть вы и дела какие-то делаете, и еще что-то находите, приобретаете. Ну, такие дороги, пусть и дальние, пусть вы и устаете, но вы всегда будете довольны. Тьфу-тьфу-тьфу, да? Я вижу вашу улыбочку. Так, стрелка. Стрелка. Чья-то стрелка падает вниз, но ваша начинает расти. И я так понимаю, что тут какая-то зависимость, да? Если у человека растет стрелка, то ваша падает вниз. Когда у человека падает, то ваша растет вверх. То есть закон сохранения энергии, да? Если где-то что-то убыло, то где-то что-то прибыло. Дальше показывает, что вас кто-то будет втягивать в какую-то игру. Причем втягивать так, как будто бы это вызов, да? Ну, на слабо берут, там, типа ты не сможешь, у тебя не получится. Втягивая, да, человек с вами как конкурировать хочет, либо соперничать. Не конкурировать, а именно соперничать. И этот человек не понимает, что с огнем играет. Этот человек по сравнению с вами как, ну, пыль какая-то, знаете, да, грязь под ногтями. Я вижу, что вы так легко победите этого человека, что человек потом будет ходить бледный. Понимаете, цвет потеряет лицо этого человека. Дальше, мои хорошие, у кого-то на пороге получения желаемого. Вы ради этого желаемого очень много работы провели. Ну, понятно, что вы, каждый желает свое. Кто-то ходил, кому-то обращался, писал заявление, прошение. Кто-то из вас, не знаю, в храм ходил, свечку ставил, кто-то обряды проводил, кто-то с кем-то договаривался. Но вот это желаемое, оно у вас уже буквально на пороге. Видно, так сильно пожелали, так сильно захотели, что Вселенная решила уважить вашу просьбу. И у вас, ну, вот буквально вы открываете дверь, и на пороге то, что вы просили. Просили вы, возможно, какой-то конкретной дате, ну, либо думали сами себе, да, что попозже будет. А если будет, то попозже. Но как же сильно вы удивитесь, как же сильно вы обрадуетесь, когда вот желаемое вы прямо сейчас получите. В ближайшие несколько, возможно, дней, да. У кого-то и того быстрее получится. Но это хороший знак. На благо, тьфу-тьфу. Да будет так, воистину так и будет. Еще вот здесь показано, что за дверью какой-то человек стоит, кого вы впускать не хотите. Человек как будто бы придет и что-то вам принесет, либо будет вас уговаривать, да, открой дверь, я тебе что-то принес. Но вы дверь не откроете. И не откроете, правильно сделаете. Почему? Потому что у человека какие-то очень хитрые, дурные намерения. Вам то ли ваша интуиция подскажет, то ли ангел-хранитель подскажет, но дверь вы перед кем-то не откроете. Как бы там человек не стучался, не просился, что бы там ни рассказывал, чем бы ни заманивал,
вы двери не откроете. И это очень правильно. У кого-то в прямом смысле слова, да, гость на пороге, а у кого-то кто-то будет очень сильно хотеть проникнуть в вашу жизнь, да, под всякими такими вот предлогами, что типа тебе это будет полезно, тебе это будет выгодно, но вы нет, вы не купитесь, и двери вы точно не откроете. Чувство самосохранения, наверное, вам поможет. Ну, ангельская защита, да, интуиция у кого-то. Может, вы и сами себе объяснить не сможете, да, почему вы так поступаете, но это очень правильно, то, что вы не открываете двери. Вы умничка в этом плане. Себя, своих близких защитите от какого-то максимально негативного человека с двумя лицами. Да? Там одно лицо спрятано, а другое лицо в маске, типа в улыбающейся маске для всех. Но вы дверь не откроете. Так, мои хорошие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.